У меня одной вся бытовая техника ломается именно перед праздниками. Зато мужу не приходится мучиться с выбором подарка. И на это 14 февраля у меня новый пылесос. Тут видно, как я рада, потому что до этого мы неделю жили без пылесоса. А с двумя детьми это то еще удовольствие. В комплекте куча ненужных насадок. Я пользуюсь только двумя. Это основная большая щетка и специальная для мебели, которая просто на ура убирает кошачью шерсть. Вот это действительно находка на миллион, за это прям большой плюс. Из минусов, опять же, по сравнению с предыдущим Редмондом, не показывается уровень заряда. Учитывая, что цена этого пылесоса в 2 раза дешевле, думаю, что такую недоработку можно простить. Так, ну я прибралась, и теперь можно сходить на свидание, пока дети в садике.